На прилавках все більше з'являється овочів, ягід та фруктів. на мене звіт яслик і Ви дивитесь проєкт новини Лайф. Щоб розпитати продавців про актуальну вартість, ми вирушаємо на Київський базар в Одесі. Кабачок 60, капуста молодая, 40, Піріскапі сто 180, Помидорка органика есть у нас 85, есть 75. Измаильская домашняя 130, огурчик 130. Бананчики вот такие, лимончик свежий у нас идет эм, Южная Африка 160 гривен. А по, старым овощам? по старым овощам, смотрите, есть капуста старая, значит 50, 60, 75 голубцовая, лук у нас 45, картошка 45, это старая. И морковка 70. Смотря какой завоз идет на оптовом рынке. Если много, то, естественно, цена падает. Если мало, то... Ну и немножко когда, вот если идет дождь, огурец плохо растет, цена растет. Капуста сегодня была чуть-чуть дешевле, поэтому мы поставили немножко дешевле. Люди приходят, да. Ну, во-первых, потому что многие уехали. Это раз у нас полгорода героя нашего уехала. Вот так приходят, но сказать, как вот Два-три килограмма нет. Могут купить один огурец, две помидорки. Могут взять килограмм. Просто нарисовано. Отборочка у нас стоит 200 гривен за килограмм. Горошек шикарный, сладенький, 120. Помидорка уманьская, вот я взвешиваю. 130. Примадон. 74 гривночки. Утконосик у нас измаильский, тоже 130, 74. Голубика испанская у нас стоит 100 гривен за 100 грамм. Абрикосик сладенький, турецкий, 160. Черешенька троицкая, да, 140. Да. 160, 180, клубничка. Просто после дождика 150, 170-180. Цены сейчас играют, потому что солнца нет. Бананчик, голубичка. 1000 килограмм только начинается. Ну, конечно, парник еще не лесная, но потихонечку будет падать цена, конечно. А прикоска 150 есть, игрушка 180. Не, я ее не брала. Это только сейчас вот девочкой работаю много лет. Началась у нее и цена нормальная, адекватная. Ну, конечно, 180 это тоже для бабушек дорого. Но ничего, потихонечку падает 100, 160 это уже хорошо. Это уже домашний, домашний? Да, конечно, Килия. Я оттуда сама, да, Килийский район. Оттуда везем клубничку, конечно, и горошек тоже. Ребята собирают, привозят. сладенькое. Ну, конечно, берут. Ну, конечно, коньяка те года. Ну, тоже спасибо. Ну, конечно. не считая, что бахает. Ну, все. Думаем, надеемся, что будет все хорошо. Ну, ничего. Мир настанет, все будет хорошо. Думаю, будут падать, ну, конечно, не так, что... Ну, как и в прошлом году, может, 120 такое будет. Это воск, да? Вот это В этом году медане, это только прошлогодний. Остался прошлогодний майский, цена на литр, так более понятно, будет 200 гривен, пол-литровый такой размер, 100 гривен. И разнотравие осталось. Разнотравие и разнотравие с подсолнухом, По названию поливое обозвал цена 150 пятьдесят литров, пол-литра семьдесят Плуговой это чисто без беспондуха ну, пол литра 75, литровая 150. В ну, наличии, конечно, этого года уже есть маточное молочко. Есть гомогинат ретневых лищинок, если кто-то знает, пчелы этого года. А то все прошлогодняя продукция. Пчелы э, используют? Пчел делают настойки. Вот у меня есть готовые настойки и, и делают отвары. Вытяжка хитозана. Хитозан используют для разжижения крови и чистки сосудов. Что еще? Вот есть восковая моль. Настойка восковой моли выглядит в виде настойки. Это легкие бронхи, вирусные проблемы решают. Прополис в наличии, воск в наличии есть. Забрус, кто знает, так выглядит. Вот так выглядит забрус. На пол-литровый 100 гривен забрус, стоимость забруса. Воск с расчета 40 за 100 грамм или 400 килограмм. Ну, в принципе, больше ничего Привозят еще. Соты. Они а, говорят, что намного полезнее, чем просто мед. А, э, а? Соты более полезны за счет того, что они находятся в естественной а упаковке, не теряются ну, ароматические а? вещества, ну, не контактируют с человеком а? э, с нашей технологией по выкачке меда и в естественной упаковке. Это основное преимущество. А? Лично у меня в этом году хорошо, у меня зато был прошлый год неудачный, я потерял. Но ну, основная проблема – это клещ есть такое заболевание, да, это поражение пчел и еще. Я в том году потерял пасеку процентов 60, наверное, 50-60. Учел причины, и в этом году все нормально. А, знаю, коллеги, да, потеряли. Все-таки повлияет погода майская, цена будет первого где-то кто-то возьмет, если будет дорогая цена. Летний мед будет зависеть от урожайности. В принципе, цена меда в основном от урожайности и от оптовой цены. То есть оптовики нам задают и, в принципе, и розничную цену, цену на мед. То есть, ну, в перспективе, что цена особо меняться не будет, оптовая, я думаю, особо не поменяется цена меда, как в общем, но первый мед, я думаю, будет дорогой. Первый это майский, это с акацией, где-то где кто-то найдет, потому что акация подмерзла, и погоды сейчас вот как нету погоды. Дожди пошли, нету погоды. 350, говядинка 320, антрикотик 250 і 200 гривень грудинка. Ну зараз трішки піднялися, а так взагалі держали довго на одному місці, не піднімалися. Але скільки піднялися орієнтово? – Ну, на десять гривень, п'ять-десять гривень. Як це впливає на потім? Ну, поки нормально. Приходять беруть. Звичайно, у нас дуже гарна продукція і беруть завжди. Гарна свининка, будь ласка, ціни, шийка дорожче всього 350 з філеєчками, задочок 250, лопаточка молоденька 240, голяшечка 200, і славне вишмоляне салко з соломкою 180-150. Беруть шийку, беруть м'ясо, яке м'якше. Що предлагаємо, беруть, беруть люди. Головне взяти м'яке, добре м'ясо домашнє, і воно цибулька, перчик і соль, і не треба нічого портити наше гарне м'яско. Значит, у нас пряночка по 130 гривен за килограмм. Хамса без чешуи у нас 200 гривен за килограмм. Кивичка сестра тюлечки. 110 гривен за килограмм. Есть на биточечке сырая, она тоже 110 гривен за килограмм. Селедочка у нас 170 гривен за килограмм, скумбричка малосольная без крови. Добрый день. 260 за килограмм. Матье, это норвежская селедочка молоденькая, она у нас 200 гривен за килограмм. И есть копчение. Салака 185, шпротная килечка 180, скумбричка 400. И здесь у нас идет уже по красной рыбке. Красная рыбка у нас э, филе семгочки без косточки 650, чуть мельче кусочки 550 без косточки, на э, слегка попадается косточка 430. Слайсы 300 гривен, охлажденочка 700, филе без косточки у нас 750. И дальше у нас идет мороженая рыбка. Моевочка у нас идет 220 за килограмм. Аргентинка это семейство ледяной, у нас идет 150 за килограмм. Корюшка 195. Хребты красной рыбки на уху можно запекать 110. Бычок у нас 185. Скумбриечка 500 плюс у нас 250 за килограмм. Ментайчик. Чем хорош, он идет без чешуи. Для хозяев, которые не любят пачкать кухню, 160 за килограмм. Хек тоже без чешуи, Ханадске у нас идет 170, молочный 175. И у нас появилась новая рыбка морской язык, это такая деликатесная рыбка, она идет чищенная, оставляем только там икру, 365 гривен за килограмм. И есть филиночка для котиков, нас, кто любит рыбалочку, 85 гривен за килограмм. Падать навряд ли они будут, что-то стабильно, что-то поднимается. То есть есть такое, то есть там скумбриечка немножко поднялась, хет немножко у нас поднялся, пока на рыбке пока у нас стабильно. Ну так, в принципе, все. Не скажу, что сильно поднимаются, но есть позиции, которые поднимаются. Да, конечно, влияет, конечно. Доход, да, конечно, потому что доходы у людей не растут, а цены растут, конечно. Возмущаются, если раньше человек приходил правда в килограмм-два, то сейчас приходит и стоит, читает количество своих, своей семьи количество людей и уже на них делят рыбку на две части. это очень заметно. То есть раньше такого не было. Килограмм, килограмм, килограмм развернулись, ушли. А сейчас так, одна на две, две, три рыбки дайте, пожалуйста. То есть, ну, как-то так. Вартість продуктів вже падает, але кожен купляє на свій бюджет. Ви дивились проєкт новини Лайф? Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.